Владимир Анатольевич, скажите, вот как вы видите перспективу? Ведь уже очень долго говорят о том, что необходимо переходить на прогрессивные виды топлива. Но процесс идет очень медленно. Да, действительно. Значит, сейчас в городе Киеве сданы в эксплуатацию ряд газонаполнительных станций, так называемых АГНКС. Они являются, эти виды топлива очень прогрессивны, потому что это топливо обеспечивает снижение выбросов. ЦО в атмосферный воздух. Но, к сожалению, Минавтопром до сих пор ну, медленно развивает свои мощности по выпуску оборудования по переводу на газообразное топливо и мало поступает автомобилей. Э, в город. А теперь давайте себе представим, что ну, процентов 50 хотя бы автомобилей вот перейдет на такие прогрессивные, как мы говорим, виды. Как изменится экологическая обстановка? Ну, безусловно, экологическая обстановка в городе должна измени измениться к лучшему при переводе на, на эти виды топлива. Более того, мы уже в этом году провели такую работу. Значит, случайно, чисто случайно проверили автомобили, работающие на газообразном топливе, и выяснилось, что часть из них эксплуатируется с повышенными выбросами СО. Значит, проверили, а как потом Дальнейшая работа наша показала, что все эти машины регулируются на СТО Минавтотранса. Значит, проверили мы эту станцию и выяснилось, что не, не выполняется приказ самого Минавтотранса. Э, не все автомобили проверяются на СТО. Вот Значит, сейчас этот недостаток что, мы устранили. Мы посмотрим, что показывают приборы. Пожалуйста, отойдите чуть в сторону. Так. Ну, вот что в сейчас. данной ситуации это 3,5%, а превышение небольшое. небольшое. Номерной знак данной машины не, не будет снят. Мы просто сделаем отметку в талоне. Но это, правда, частный автомобиль. вот, При Таких небольших отклонений уже достаточно много автомобилей с высоким превышением. Владимир Анатольевич, да. скажите, э -э вот сам процесс ну, наполнения, что ли, нашего города автотранспортом, мне кажется, он не управляем. Ну, я бы... Что значит неуправляемость? Скажем... Количество автомобилей растет, растет, растет. И кто знает, где этот потолок? Да, действительно. Такое, насколько мне известно, никто не ограничивает количество автомобилей, которые приобретают частные владельцы. И, очевидно, организации заявляют для себя автотранспортные средства. Тут никуда не деться нам от количества автомобилей. Сейчас надо бороться за... Первое, на перевод их на прогрессивные виды топлива, второе, замена неэтилированных бензинов, так. Э, то есть этилированных неэтилированными, внедрениями систем нейтрализации отработавших газов автотранспортных средств, что безусловно даже при большом количестве автомобилей даст ощутимый эффект для жителей города. И в случае, если эти меры, о которых вы только что сказали, не будут применяться, не будут осуществляться скажите, когда нам придется одеть противогазы? В каком году? Ну, на некоторых э, магистралях города уже противогазы можно одевать и сейчас. Ну, вот вы слышали о том, что Владимир Анатольевич Такоз, начальник отдела госинспекции по охране атмосферы, человек, в общем-то, знающий, компетентный, в общем, может, э, рекомендует одевать противогазы уже сейчас. А можно представить, что, будем, что будет, скажем, лет через 5-6, когда действительно количество автомобилей возрастет. Ну цифра, вот еще одна цифра, 230 тысяч тонн, что почти три раза больше валового объема выброса промышленных предприятий. Вот такого цифра, столько выбросов дает автотранспорт. Опять безысходность. Выбор Атмосферу на уровне, собственно, роста человека. Это зоне хуже, да, зоне это дыхание. хуже, чем из трубы. Предприятия выбрасывают верхние слои атмосферы, как правило. Как это Евгений Ефимович, как Вы считаете, вот то, что нет объездной трассы, э в городе Киеве, влияет да. как-то на количество автомобилей, естественно, на атмосферу? Нет, сомнения. И поэтому исполком держит этот вопрос в центре внимания. Вот в прошедшие пятилетки уже объем э, транспортного строительства где-то на 60% по сравнению, вернее, в текущей пятилетке, на 60% по сравнению с 11 увеличен. И дальше по генеральному плану предусматривается создать мощную э, такую юго-восточное полукольцо, Которая позволит, во всяком случае, тот транспорт, который идет от транзитно по отношению к городу, вывести. Кроме того, система дорог, проходящих, как правило, на стыках жилых районов, появится в городе. Она тоже позволит вывести ну, транзитный по отношению к отдельным районам транспорт на такие магистрали, где, в общем, они будут меньше оказывать влияние на жилье. Но это где-то в перспективе, отдаленно? Нет, это не в отдаленной перспективе. Это, это делается уже сейчас. сейчас? Это делается mm -hmm. уже сейчас, хотя, конечно, это необычайно капиталоемкие мероприятия. В всяком случае, совершенно конкретно сегодня, к 90-му году намечается пуск Южного моста, который строится вот с Телички в район Осокарков. К нему уже на левом берегу подошла трасса проспекта Бажана, она отсыпана. И затем целый поток транспорта, который сегодня, скажем, проходит через Ленинградскую площадь, мимо Русановки, мимо Березнякова, по мосту Патона, в общем, достаточно стесненных условиях, он уже через 3-4 года пойдет по проспекту Бажана, затем вдоль железной дороги, по Краснозвездному проспекту, то есть выйдет в зону, где условия, так сказать, и плотность населения, условия проживания совершенно другие. То есть это вот конкретные, совершенно ближайшие 2-3 года мероприятия. Вот, улица Иван Иванович, скажите, есть ли какой-то предел вот насыщения города автотранспорта? Или вы не задумывались? Нормативов нет. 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 То почему есть почему Существует государственная норма, которая закреплена с НИПом. Речь идет не о нормативе, а в государстве рассчитывается на перспективу 180 машин на тысячу жителей. Вот тот показатель, ну для сравнения я скажу, что в Соединенных Штатах он сегодня составляет 600 машин на тысячу жителей. Федеративной Республики Германия и Франции это около 500 машин на тысячу. Людей. Здесь здесь необходимо, очевидно, да. учитывать и природные какие-то особенности ну, города. Если Киев. Нет, тут, Петр Михайлович, другой вопрос возникает. Где-то сколько? Четыре месяца тому назад кончилась техосмотр. Тихо, да. А сегодня уже четыре пятых транспорта при... Не ведь Ведь обязательным условием в этом году техосмотра было что? Проверка на выброс. Также. Не успел закончиться еще техосмотр. Уже большинство... Из 12 автомобилей, которые мы про проверили, Привычка. только один соответствовал нормам. Остальные да, все за... превышали 4-5 раз. Надо сказать, что тут сам, зависит от самих от руководителей предприятий и от водителей. Госты внедрены. Скажите, наши... простите, а от тех, кто охраняет природу, разве ничего не зависит? Зависит. Почему-то вот, мы руководитель вот очень можно... много сегодня говорим так, в общем-то они как-то абстрактно... Безусловно, они платят штрафы, они отвечают, вот их наказывают. Проведение ежегодной операции "Чистый воздух", вот, э, вот инспекции по охране природы, э, госавтоинспекция, инспекции по охране атмосферного воздуха. В мае, июне каждый год проводится такая операция "Чистый воздух". Именно на автотранспортных пр предприятиях. Так вот э, результаты этих проверок показали, что первую неделю мы выявляли Большое количество, где-то 70-80% автомобилей с повышенным содержанием э, вредных веществ отработавших газа. А уже через неделю уже. Ситуация потому, понятна. Появились. Волна прошла, операция закончилась знаки, и, в общем-то, да, занимается. Да, все мы... Мы... понятно. А мы не могли Позже. бы эту операцию проводить ежедневно, то есть, чтобы была элементарная норма требований к водителю, Значит... и к руководителю, к частнику, который есть. Согласно ГОСТа. Согласно ГОСТу. Каждый автомобиль, который проходит тех, э, ТО... 2 значит, должен пройти на токсичность. И при выходе на линию, на, э, при выходе на линию автомобиля должны Понятно. проходить контроль Время нашей передачи, я прошу прощения, время нашей передачи неумолимо движется к концу. У нас есть еще один видеосюжет. Видите ли, я думаю, ни телезрители, ни мои уважаемые коллеги-журналисты не удовлетворены вот такими ответами. Опять мы как-то, в общем-то, ссылаемся на руководителей. Речь видит коль мы, так сказать, пригласили сюда представителей, руководителей природоохранных органов. Естественно, хотелось бы услышать вашу точку зрения, ваше, так сказать, предложение, определенную позицию, четкую, ясную, то, что необходимо сегодня сделать. Что необходимо сегодня сделать, так сказать, чем могут помочь сегодня киевляне. Есть еще один ряд вопросов, которые связаны сказать, с благоустройством города, с зелеными насаждениями и так далее. Ведь мы можем использовать сегодня вот такое прямое открытое обращение значит, телезрителям, чтобы действительно всем миром, что, что называется, навалиться на эту проблему. Мы сегодня вот как-то молчим и не говорим об этом.